Не только на обработку заезжают Toyota и Lexus, остальные машинки тоже приезжают. Фиатик Добла в работе. Полностью был попескостроен на ржавчина. Не полностью он, потому что реально машинка была в более-менее адекватном состоянии. Уже погрунтованный. Вот так вот у нас все выглядит. Ну, не знаю, если у вас вызывает такой вид днища автомобиля восторг, как и у меня, то с вас лайк, колокольчики, подписочки, там все. В общем, вот так вот вышло.